Так, так, так. Итак, ребята, всем привет. Начинаем наши велопокатушки. Что-то я телефон не зарядил, поэтому, возможно, они будут недолгими. «20 градусов на улице, не особо жарко и не особо холодно. Елки с шишками. Все такое. Дафик желтый. Желтый дафик поехал. — 20 километров в час едем. Не так уж и быстро. Так, в тот раз в эту сторону ездили, теперь обратно. Погоним.
Здесь выезд забит отбойником. Никак на трассу не попадешь. Я не пойму, что это росло. На свеклу похоже, но в некоторых местах она до того не выросла, что даже не поймешь, что это такое. Роснефть, все такое. Железки какие-то к колесам липнут. Да. Никто в чат не хочет писать рано утром, да, ребята? Тишина и молчок. Блин, какая неровная дорога-то, ё-моё. Видите, река Дон. Наконец этот громкоговоритель вырубили. Помните, в тот раз приезжали, орал: покиньте подмостовое пространство. Вот и речка. Вода, гляньте, чистая прям.
Позитивный привет. Привет Воронежу от Задонска. Вон, кстати, Задонск на горизонте. А вот в ту сторону прям на Воронеж дорога. Да с утреца пораньше, думаю, дай-ка я прокачиваю. Ладно, поехали дальше. Блин. Не люблю песок. Даже на таком велосипеде ехать невозможно. Так. Ну, на реку Дон полюбовались, поехали дальше. Скажи, пожалуйста, сколько народ меня смотрит? У меня почему-то не показывает количество зрителей. Наверное, мало. Может, вообще даже ты один. У меня не любители таких вот поездок. 5, нифига себе. И молчат сидят. Хоть привет бы написали. Все нафиг заросло. Ну, здесь раньше не было никаких зарослей. Здесь было чистое поле, блин. Только вот тут деревья высокие стояли, и все. Вот река Дон. Такая не очень широкая, как в Ростове. Ну, тут раньше по прямой дорога была, но видите, тут человек построился. Ого. Наконец тут асфальт кладут. Никогда здесь асфальта не было. И, видимо, перед выборами начали шевелиться. Пока какое-нибудь грандиозное событие не произойдет, никто шевелиться не собирается.
Пум-пум-пум. Любитель кататься по такой дорожке? А давайте к Дону спустимся. Полюбуемся. Чё там? Ух, как высоко. На тормозах. Комары, кыш отсюда нафиг. Опа. Да ё-моё, поставить некуда. Ну, остановись. О. Какой-то мусор, блин. Ребята, а вам дно видно? Или вы только воду видите? Камушек, смотрите, какой. Весь обмытый. Непонятно. Это гранит, наверное. О, видели? Утки приземлились. Прям на воду. А большие уже. Самое прям кушать. Ага, вон там тоже кто-то крякает. Вон мелкая рыбка плавает. О, глянь, они меня, наверное, видят. Шуганулись от меня. О, еще одна утка полетела. Опа-на, к ним сейчас. Прикольно так тормозит по воде. Вон еще утки полетели. Так, чат не вижу. А, вот, все, вижу. Классно тут, но надо ехать, а то у меня телефон скоро сядет, и я вас вообще не увижу. Ага, у меня уже красным батарея светится. Может быть, стрим-то и не кончится, но чат-то я вообще не увижу. Но на эту горку я на велике не поднимусь. Это пипец какая высокая. Здесь на лыжах зимой вообще класс. Мы с ребятами тут катались. Аж туда вон, на середину Дона уезжаешь. Есть кто новый? Напишите в чат. Фух. Есть новые свежие зрители в чате? Или я один сам с собой разговариваю? Фух. Ладно, прям.
Если не ошибаюсь, вот тут дорога идет куда-то в середину села. Ага, вот тропиночка. А, бля. Кочки. Блин, почему количество зрителей не показывает? Не понимаю. О, корова чья-то. Интересный такой летний домик. Да, ребят? Что-то на улице погода нелетная. Да и телефон уже почти сел. Поехали в сторону дома. Что-то нет собак. А, вот. Лежит, отдыхает. Физкульт, привет, ребята, всем. Так, 5 километров уже пройдено. Фулл танк. Как дела? Как настроение? Видишь, у нас солнца нету, но вроде как не холодно. Ну, так сказать, прохладненько. Но на велосипеде едешь, прям не жарко, я бы так сказал.
Не знаю, виден вам километраж. 5 километров уже проехали. Скоро за грибами. Сейчас дожди пойдут, и можно уже за грибами отправляться. Вот в эти леса. Не, сейчас приедем, поедем выполнять в ЕТС. Ладно, туда не поеду. Поехали хоть сюда съездим. Прям на грузовом тут ездили, я смотрю. Транспорте. Только вот зачем? Тут плохо сеть ловит. Фух. Короче, туда ехать далеко, там орешник хороший был. Не знаю, как сейчас. Вообще ветра нет. Ну так он, березки чуть-чуть шевелятся. Да я бы сказал, вообще нет ветра. Красота. Ну как тут вам наши места? Вот моя техника. Немного пыльный, но на езду это не влияет. Блин, как я хотел бы вон туда с вами прокатиться, да боюсь, там интернет ни хера не ловит. Видите, лесная дорожка какая. Да, связь все меньше, меньше, меньше. Нифига себе, он там дерево сломалось, гляньте, штырь такой торчит из-под земли. А кто-то почистил тут дорожку.
Так. Подышали свежим воздухом. А теперь можно и за руль. Фу, да, ребят? Опа-на. Напишите, пожалуйста, сколько народу смотрит. Как тут еще интернет-то ловит? Не понимаю. Ух, представляете, после дождя вот тут лужа выше, чем по колено, блин. По пояс будет. 9 человек, о, нормально. Ребята, фоловьтесь, подписывайтесь. Стримы каждый день, свободное от работы время. Сегодня у меня выходной, можно и прокатиться. О, паутина уже летает. Вот здесь вот небольшой ветерок есть. Видите, шелахня, ну, это шевелится дерево. Все птички где-то сзади. Впереди нету никакого звука от птиц. Куда они все делись? Так, а здесь развилка. Ну, тут прям целая поляна. Ну и кто-то тут мусор выкинул. Вот, блин, гады. Ладно, там сеть плохо ловит, поехали назад. Сейчас уже начнут листья желтеть. И все в том же духе. Блин, откуда-то ветер начинается. Я ехал, тут не было ветра.
Уже 7 километров проехал. Фу, блин. Вонище возле этой свалки. Это просто жесть. Так, ребята, сейчас будем заканчивать. Спасибо всем, кто покатался со мной. Всех жду на следующих стримах уже скоро. Что-то он там жгут. Нифига себе движуха. Да не, жгут что-то. Но, блин, долго уже горит. Видите, по всему горизонту он аж до туда расплылось. Он опять дафиг. Ладно, ребята. Поехал я домой. Увидимся на следующем стриме. Пока-пока.